Прекрасное радио вместе. Всегда приятная компания. Доброго времени! Вы слушаете радио «Вместе». В эфире программа «Таро. Ключ к тайнам мира». И с вами я, автор и ведущая Наталья Дижур, таролог, создатель трансформационных игр с Таро, руководитель Международного центра эзотерических игровых технологий New Aeon, соорганизатор Международной ассамблеи «Культура Таро» в Израиле. Если вы нас слушаете 3 марта 2021 года, то это прямой эфир, а значит, вы можете принять участие и задавать вопросы. Для этого нужно написать «Хочу в эфир» на Skype «Радио вместе». Пишется латинскими буквами, одним словом «Радио вместе». А ваши письменные вопросы и комментарии я буду озвучивать. «Разговоры у камина». Так называется новый цикл программ. И каждую среду вечером мы с вами, дорогие друзья, беседуем с моим гостем о Таро и не только. Гость рассказывает о себе, о своем эзотерическом пути, уникальных авторских проектах и методиках, делится опытом, открывает сокровенные тайны и секреты мастерства. Итак, мы зажигаем камин. Устраивайтесь поудобнее в креслах. Сегодня у нас необычный эфир. И кто у кого в гостях, сказать сложно. С радостью представляю вам мою собеседницу и соведущую нашего творческого эксперимента сегодня, благодаря которой так здорово мы здесь сегодня собрались. Виолетта Итерова, основатель и креативный директор Международного авторского радио «Вместе», основатель, режиссер, сценарист Пражского авторского театра SMYSL, креатор, творческая до мозга костей личность, генератор и реализатор идей, режиссер своей жизни, импровизатор и массовый коммуникатор. Радио «Вместе» не средство массовой информации, а средство массовой коммуникации. Добрый вечер, Виолетта. Добрый вечер, Наталья. Спасибо, что пригласили. Я очень счастлива, что вот у нас сегодня такой творческий тандем. Для меня самой это было неожиданно. Вот такая идея, чтобы мы с вами встретились, на самом деле, после 11 месяцев выхода программы, наконец-то мы встретились, Виолетта. Да, уже 11 месяцев. Да, мы начали 1 апреля 2020 года. И вот буквально остался меньше месяца, осталось до ровно года. Будем праздновать. Будем праздновать, однозначно. Ну, замечательная идея, я считаю. Пообщаемся наконец-то. Наконец-то, да. Возможно, нашим... Невозможно, а я... уверена, что будет интересно наше общение с вами и тем, кто нас слушает сегодня. По крайней мере, мы постараемся, чтобы так это случилось. А у меня такой вопрос, Виолетта. Пока вы мне не начали задавать свои вопросы, вы профессиональный человек в этом деле. А у меня вопрос, вот прямо хочется копнуть прям в самую глубину. Как все началось? Как возникла идея создания проекта «Радио вместе»? И я знаю, что вот в этой идее не последнюю роль сыграла эзотерика. Какую роль? Мне да, это очень интересная история. На самом деле, вообще, у меня был очень сложный период в жизни здесь, в Праге. Я живу в Праге, наша студия находится в Праге. И был такой период в моей жизни, когда мне нужно было продлевать документы на свои... как это называется, документы в Чехии, временный вид на жительство, там уже подходило и постоянный вид на жительство. И, в общем, я сначала подалась на постоянный вид на жительство, потом уже долго ждала, когда документы мои сделают, и подалась уже и на продление временного вида на жительство. И, в общем, я оказалась в такой период, 2 года у меня длился период такого безвременья, когда я не знала, где я буду жить. И я, собственно говоря, не могла устроиться на работу, не могла заниматься бизнесом, не могла, собственно говоря, ничего делать, потому что вот я была в таком подвисшем состоянии, когда у меня не были готовы документы. Да. Вот.
Я очень много думала, что же мне делать. Думала. И перед этим еще получилась такая ситуация, что я съездила вот после окончания учебы в Праге, я съездила на свою историческую родину в Минск, где мне предложили очень интересную работу. Изначально это был пиар-директор в одном клубе-ресторане в Минске. А потом я стала еще арт-директором. И там я познакомилась со своим будущим мужем, уже сейчас можно сказать бывшим, который был... Быстро меняется. Да, который на тот момент был программным директором на одной из белорусских радиостанций. И мы, собственно говоря, с моим, в общем-то, супругом собирались здесь, в Праге, получить чистоту, потому что он специалист в этом, а я собиралась вот как бы заниматься продвижением, пиаром и так далее. Вот, то есть он должен был это дело все управлять, а моя задача была вот организационные вопросы, получить чистоту и так далее. Вот, и, собственно говоря, своего супруга привезла в Чехию, и мы занимались вот этим проектом. И так получилось, что не получилось у нас ничего, потому что с частотами в Праге очень тяжело получить. Это отдельная история. И после 2 попыток эту частоту получить, собственно, для этого нужно было, чтобы объявили здесь конкурс, но его не объявляли. И вот мы прождали несколько лет, и ничего не получилось. И, собственно говоря, мы начали каждый заниматься другим делом. И вот когда у меня был вот этот вот период безвременья, когда я не знала, что я буду делать, и я вдруг... На тот момент я уже развелась с мужем, но прошло 8 лет на самом деле. И... Быстро, как рассказываешь. Да. Вот, и получилось так, что вот я думала, а у меня к тому времени уже был такой интернет, не знаю, как сказать, форум или группа на одной из соцсетей, которая сейчас уже не существует, к сожалению, хорошая была сеть. «Привет.ру» это называлось. И там у меня была очень хорошая группа, которая называлась «Незанудка». Эта группа, там было где-то около 100 человек, и мы очень хорошо общались, обсуждали главным образом разные темы. И когда вот я в один прекрасный день в один прекрасный день я познакомилась с одной женщиной, которую зовут Даниэла, и эта женщина оказалась, как сказать, квантовым астрологом, которая здесь даже эту запатентовала, у нее свой метод, и она меня пригласила на свой семинар о, как называлось, предназначении и призвании, или что-то вот такое вот, профессии, предназначение, или что-то такое. Ну, в общем, она меня пригласила на этот семинар, там было очень много людей, около, наверное, там 30 или, может, даже больше, и там она по дате рождения нескольким людям, которые перед этим прислали свои даты рождения, она подготовила вот о них что-то. И во время семинара она предложила вот сделать, как это называется, по-русски это расстановка, кажется, называется, расстановку на новую жизнь. И вот мы тянули жребий, кто на ком, потому что, естественно, за там сколько, 2 часа длился этот семинар. В общем, жребий выпал вам. Да, жребий выпал мне. Мы там все за руки держались, я очень сильно хотела, потому что я не знала, что мне делать. И вот я вытащила. И результатом вот этой вот расстановки стало то, что у меня через месяц что-то родится. Вот. И поскольку на тот момент я не Потом была... начали искать, что должно родиться. Я забыла про это тут же. То есть у меня был такой прекрасный вечер, я была там в прекрасном настроении, но я как бы особо так не верила в это. У меня не было какого-то такого опыта с этим. Это, кстати, вот к вопросу о вот эзотерике. И я забыла об этом напрочь. У меня просто в голове вот работало это, что делать. И в один прекрасное утро я проснулась. Это я помню очень хорошо это утро. И у меня уже в голове была идея, зачем я мучаюсь с этой частотой и жду там чего-то, когда я могу... Все гораздо проще. Да, когда я могу это сделать через интернет, тем более, что у меня уже есть вот люди, которые хотят дальше продолжать. Ту группу я уже закрыла, незанудку, собственно, сеть сама тоже прекратила существовать. И я думала, ну вот сейчас мы можем общаться, то есть до этого мы писали, а сейчас мы можем голосами обсуждать разные темы.
И, соответственно, поскольку люди были тоже из разных стран, я подумала, зачем мне ограничиваться частотой, которая является местной. Чешская. Да, она только там определенная, как ее там, да, по-русски забыла, ее, она там, ну, чисто там на Прагу, да, на регионы. Да, вещание на определенный регион. Да. То есть вещание то есть она ограничена в своем, там, понятное дело, что можно там открывать какие-то, наверное, там филиалы или как они там называются, вот, местное вещание. Но тогда я как бы и не думала, не знала, но мне было достаточно того, что вот у меня люди, там, друзья со всего мира, зачем мне это ограничивать? И вот, собственно говоря, эта идея мне понравилась, но я на тот момент вообще не знала, как это делается. Но вот эта Даниэла, с которой я познакомилась, я до сих пор с ней общаюсь, она такой, как бы мой такой, можно сказать, гуру такой, с которым я всегда советуюсь, и это было, в общем, она со мной вот на протяжении вот этих всех лет, сколько нам уже... Ну, и очень интересная история. А у меня дальше такой прожектор показывает мне, о чем дальше я хочу узнать. Вот идея есть, вот она родилась, но этот проект же нужно сформировать, заполнить эфир темами. Вот как формировался характер этого ребенка, этого проекта? Какие основные направления в трансляциях? Вот вашей трансляции. Я сейчас еще секунду внимания. Вот я сейчас открываю ваши, как это называется Сайт? по-русски? Сайт? Программу эфира. Да. Вот передо мной программа эфира «Радио вместе». И я вижу тут самые разные программы. «Радио Мама», «Израильский синдром». То есть здесь и «Эфир в шоколаде». Вот я просто читаю названия. «Путеводная нить сновидения», «Пражские голоса», «Нью-Йорк», «Париж», «Вена», «Кипр». Как бы, да, вот такой большой, очень... просто необъятное количество всего. Как все-таки, что главное здесь? Как вы подбираете ведущих, программы? Как это происходит? Вот чуть-чуть на кухню хочется пройти. Да, вот, кстати, сравнивали тоже мои друзья, которые слушали вначале, ну и сейчас тоже слушают, они говорят, что это такое карманное радио, как посиделки на кухне, мы что-то обсуждаем. Вот, то есть, кухня не случайно. Да, кухня не случайно. То есть изначальная идея была вот именно этого общения, обсуждения всевозможных тем, потому что это была основа вот этой моей незанудки, которая до этого была. То есть хотелось просто вот дискуссий. Но... Хотелось. Да, хотелось вот обсуждать какие-то интересные темы, хотелось с умными людьми общаться. Это любимое мое занятие. Я не случайно вот сказала, что радио вместе – это не классическое средство массовой информации, потому что у нас на радио нет новостей, у нас нету традиционных выпусков там, и так далее. Вот то, что делает классическое радио, да, утреннее шоу и так далее, поскольку у нас же разница… Да, каждый час новости, там, каждые полчаса. Да, у нас такого нет, у нас нет новостей вообще, потому что мы вообще не политическое радио, мы не новостное радио, мы радио именно вот этого общения, когда... то есть вот сначала было задумано вот это общение через... изначально это задумывалось как радиосоциальная сеть, она, собственно говоря, сейчас существует уже в эфире. Именно социальная сеть в том смысле, что люди, как вот люди пишут... как он называется опять, живой журнал. Понимаю эту проблему, у меня такая же. Да. Как это по-русски? Да, вы понимаете. То есть люди пишут какие-то свои статьи, блоги, а радио вместе можно говорить это. То есть делиться чем-то, что для вас является интересным, делиться своими хобби, делиться своими мыслями, своей профессией. Да? Многие люди, которые приходят к нам в эфир, они говорят, вот из меня просто через кувшин вот эта вода проливается, и мне вот нужно поделиться этой информацией, потому что у меня уже есть столько, что мне вот нужно людям рассказать. И вот это для тех, кто любит говорить. То есть дальше это начало расширяться именно вот на эти вот радиоблоги, на авторские программы. Людей, которые не являются профессиональными радиоведущими, но которым есть что сказать и которые хотят делиться тем, что они сами любят. Это основа.
каждый из нас здесь занимается и рассказывает то, что он вот больше всего любит. У нас, собственно говоря, все наши ведущие, у нас никто не получает зарплату, у нас нету работников, да? У нас все вот эти самые коммуникаторы, массовые коммуникаторы, мы все общаемся, разговариваем, делимся. У нас в основном авторские программы, когда люди делятся, вот, собственно говоря, своей или профессией, или своим чем-то любимым. А есть еще у нас радиоблоги, когда люди просто рассказывают о том, что их волнует каждый раз, вот что-то новое. У нас немного такой, но я очень люблю этот формат, радиоблоги. И у нас есть несколько таких ведущих, которые вот... Получилось так, что они сами начали ко мне приходить. Я сначала сама приглашала гостей. Сами, да. Да, то есть я... что вы их не искали. Вначале я искала, да, первый год я искала, приглашала различных гостей, мне было очень интересно, и пользуясь тем, что у меня радио, да, я разных людей приглашала, общалась, а потом вот сам собой появился вот эти авторские передачи, радиоблоги потом родились, и тут у нас уже и радиоспектакли есть, и уже тут вот разные форматы абсолютно вот разговорного жанра. Вот я сейчас почувствовала, поняла то, что вот вы говорите, а я увидела и почувствовала поток, вот, да, радио вместе, и как этот проект, он на самом деле формировал сам себя, вот такое впечатление. Да. Да, то есть он показывал именно вот то и тех людей высвечивал, которые интересны и идут синхронны в этом потоке, да, которые сонастроены с потоком любви. Это то, о чем вы говорите. Люди, которые любят то, что они делают. Вот это просто вот сейчас меня такой теплой волной в сердце, теплая волна через сердце прошла, потому что вот это как раз задача радио, да, сонастроить, вот так мне она видится, задача радио вместе в данном случае, не просто другого радио, а сонастройка с ритмами сердца. И для этого нет границ. Да, конечно. Как-то так мне это почувствовалось сегодня и сейчас. Я думаю, что это вот то, что на самом деле вы тоже чувствуете. Да, потому что это делаете, потому что вы это любите просто всей душой. Очень. И, кстати, интересно, что название «Вместе» тоже возникло не просто так. Я сначала хотела сделать, у меня было другое название. Я хотела назвать радио «Занесло», потому что я хотела... Это совсем другая картинка. Совершенно, да, вот это вот. Об эмигрантах хотела делать. Да, куда меня занесло, вот меня в Чехию занесло. Вот, и я хотела делать именно про эмигрантов, а потом оказалось чистая случайность, так что вот это домен занесло.ком было занято. Это же все случайности, да? Да, конечно. Мы же знаем это. Да, и я вот тогда начала думать, а что для меня самое вот главное в жизни? И вот оказалось, что вместе самое главное. Соединить, да, вот то, что вы делаете, вы соединяете через себя вот эти вот точки на карте, да, людей и сонастраиваете их. Да. Как получается, что через вас это происходит? А многие люди через радио познакомились и общаются, и делают вместе проекты. Я это могу сказать как бы гордо, что через меня многие люди познакомились через радио. А сколько лет вот вообще радио? Радио официально мы начали вещать с 1 августа 2014 года. Но 1 сентября мы празднуем наш день рождения, потому что с 1 августа мы начали тестовое вещание. То есть нам уже сколько? Слушайте, 7 будет, да. Да. 6. Да. Будет 7. Слушайте, вообще 2014 год, я вам хочу сказать, я вот, кстати, благодаря радио вместе, я тоже познакомилась и с некоторым продолжила знакомство, с некоторым познакомилась, встретилась первый раз в эфире с замечательными мастерами. И я вот отследила, вот сейчас вы назвали эту дату, 2014, а у многих людей этот год, ну и у меня в частности, потому что мы тоже вернулись второй раз в Израиль, и у вас это начало радио, скажем, из моих гостей, это вот на память сразу «Хроники Таро» журнал начал издаваться, но еще. То есть какой-то вот знаковый год 2014. Ну вот как интересно, вот давайте тогда к вам пойдем.
А я еще хочу. Да. Сейчас пойдем ко мне. Хорошо. У меня, я знаю, что вы поклонница, я даже не знаю, или так это слово поклонница, или вы исследователь. Вот меня эта тема по поводу Таро интересует, ваша связь с Таро и ваши отношения с картами Таро. Что для вас Таро? Инструмент для повседневной жизни или для решения отдельных задач, или что-то еще? Вот что? Такой Здорово, очень Виолетта. сложный вопрос. Я бы сказала, я изначально думала, что для меня это такое увлечение. А потом я поняла, что вот сейчас, когда я задумалась над этим, что это мой советчик. То есть я не умею это профессионально это делать. У меня просто... Я очень люблю карты всевозможные. И у меня есть 3 карты, 3 колоды Таро. Я хотела спросить, Да. а какая колода вам интересна? Да, у меня, вот вы задаете этот вопрос вашим гостям, я могу сказать, что моя первая колода Таро были Оша Дзен Таро. И потому что я вообще мой путь в эзотерику очень тоже так странно начался. Я вот об этом вас тоже хочу спросить потом, когда мы к вам перейдем. Я как-то мне подруга тоже абсолютно случайно подарила книгу. Конечно, случайно. Абсолютно, да. Да, Книга. я подтверждаю. Да. Иначе не бывает. Вот именно. Об этом, надеюсь, тоже. Я думаю, что мы не успеем сегодня очень вообще совершенно. Ладно, буду краткой. Она подарила мне книгу, оранжевая книга медитации Оша. Знаю, на полочке стоит. Да. Да, да. Но я пробовала медитировать. У меня ничего не получилось. Я думала, как это там, ну никак. Как это останавливалось дыхание, я не знала, не понимала. А потом меня чисто тоже случайно пригласил мой друг на курсы медитации здесь в Праге, который устраивал центр Шри Чинмоя. И там были бесплатные курсы медитации. И вот я пошла на медитацию, и это стало таким, они 3 раза в неделю это устраивали, там по 3 часа, это так было интересно. Я там узнала даже про рисование, потом, которым я увлеклась тоже этим очень сильно. И мы там пели мантры, я до сих пор использую какие-то практики оттуда. Но вот там был Шри Чинмой, но и я там не осталась потом уже навсегда. Но факт то, что я поняла, что такое медитация, я начала читать эту книгу оранжевую. Естественно, хотя мой путь вообще знакомства началось с книги Оша о чувствах, и после этого я уже вот о медитациях прочитала. И вот тогда... Колода пришла уже на эту базу. Я пришла, Да. я начала взахлеб читать Оша. И, соответственно, когда я узнала, что у него есть эти карты, я тут же... Это не его, это на базе его учения. Да, на самом да, деле создан. да. Не он их создавал. Да. И вот это вот такой вот тоже мой главный такой... То есть Оша для меня был такой друг, с которым я советовалась, а его карты, это, что называется, по его. Для меня это его, да, как бы мысль. Хорошо, да, я не спорю. А еще 2 колоды Да, какие? а вторая колода тоже очень странная история, такая загадочная. Вторая колода у меня Кроули. Вот как она правильно называется? Вот это самая колода. Таро-тота. А? Таро-тота. Да. Таро-тота. Таро-тота. Причем о Кроули. Я, кстати, вот тоже, может быть, если время будет, как-нибудь спрошу. Я узнала про Кроули. Что? Как-нибудь. Да, чисто случайно узнала про Кроули, опять из нашего эфира, потому что я все время узнаю что-то новое из наших эфиров. И я узнала про Кроули, вообще про этого человека, какой он был там чуть ли не много, очень спорные вопросы, там о нем говорят разные вещи. Неоднозначный человек, но очень меня заинтересовал он, и я вот узнала про эту колоду, и у нас в Праге продавалась прям его вот эта колода, и книжка такая огромная просто, вот, и там столько всего написано, и про расклады, и вот сама по себе книга, это очень интересно. И вот я, конечно, не могла удержаться, я купила эту колоду. Я, честно, она у меня такая, я ее не часто использую, она у меня такая, я ее с таким, как это... слово сказать такое, я ее немножко боюсь, и она такая для меня такая вот как бы... Волнение вызывает. Да, такое, я не могу вспомнить это слово, какое-то такое вот. И третья моя колода, которую я приобрела недавно, это
Таро «Пространство вариантов» — это Вадима Зеланда, потому что я тоже вот увлеклась Вадимом Зеландом недавно, начала читать его книги и, соответственно, колоду его тоже приобрела. Ну, вот ответ на вопрос — это мои советчики. У меня есть там карты зверей, карты богини, женские карты, и я советуюсь. Ну вот Ошу у меня, например, когда я знаю, что он такой, для меня он такой вот, скажем так, который мне скажет всегда правду, не будет меня щадить, когда мне надо, вот, чтобы мне, что называется, сказали правду, я иду к нему, а потом у меня там есть колода богини, она, когда мне нужны там женские какие-то свои вопросы, Алистера Кроули Таро Тота я использовала вот как ежедневную карту, я себе вытягивала, даже записывала. И, собственно говоря, вот то, что касается наших там желаний, намерений, это Таро «Пространство вариантов». Вот. Ну, интересная компания у вас, советчиков. Интересная, разносторонняя, разноплановая. Спасибо, что вы поделились. Я думаю, что сейчас как раз самое время нам уйти на музыкальную паузу, а далее мы продолжим нашу интересную беседу у камина. Идем на музыкальную паузу. Идем, музыкальная пауза. В эфире программа «Таро. Ключ к тайнам мира». И с вами я, автор и ведущая Наталья Дижур. Сегодня у камина мы беседуем с Виолеттой Этеровой, основателем и креативным директором Международного авторского радио «Вместе». Задайте нам вопрос в прямом эфире. Для этого напишите «Хочу в эфир» на Skype «Радио Вместе». Пишется латинскими буквами одним словом «Радио Вместе». И мы продолжаем нашу беседу с Виолеттой. И я так понимаю, что настала моя очередь отвечать на ваши вопросы, Виолетта. С нетерпением жду. Ну, у меня вот вопрос такой первый. Откуда вы родом? И повлиял ли на вас переезд в Израиль? Ну, родом я из маленького городка под Одессой. Там родилась, а всю свою сознательную юность и зрелость это центр Украины, город Кривой Рог. В возрасте 37 лет с двумя взрослыми дочерьми и на тот момент со вторым мужем. То есть тут история тоже такая не односложная. Мы переехали в Израиль. То есть я приехала в Израиль в 2001 году. Как повлияло? Ну, на самом деле, на всех нас, тех, кто переехал, влияет этот переезд. Но это такое было решение, просто были сожжены мосты, и это больше было похоже не на переезд, а на убегание. Вот в тот момент, то, как я жила до возраста вот этого 37 лет, и мне хотелось убежать. И за 2 месяца было принято решение, и через 2 месяца после принятия решения мы уже были в Израиле. Вот такая история. Вот это да, здорово. То есть, Израиль был выбран, ну... Отец мой был в тот момент, отец здесь жил, но, знаете, Виолетта, вот несколько раз, то есть я не один раз переезжала, потом был в 2009 году переезд в Крым, там я никогда не жила, но я поехала уже с 3-м мужем, который не знал русского языка, мы поехали в Крым, там прожили 5 лет, и в 2014, вот он знаковый 2014, мы вернулись в Израиль, но это тоже не было возвращение, это как вновь переехать, вновь на новое место. И вот несколько раз в жизни я вот этими, и все чаще и чаще у меня это происходит. Просто я думаю, ну, так вот смотрю вперед и думаю, когда же это случится в следующий раз. То есть вы часто переезжаете? Ну, получилось так, да, что ну, вот несколько раз в жизни глобально меняла страну, а место жительства даже в самом Израиле каждые 2 года. О, как классно. Ну, я просто к чему я это вела, потому что вот у меня похожая ситуация. Я после переезда только в Чехию, в Прагу, и то не сразу, а лет так, наверное, через 10 вот заинтересовалась вот этими всеми
вещами, как эзотерикой, там, развитие, саморазвитие. У меня нет, у меня это раньше было. Вот я как раз к этому веду, потому что на меня повлияла именно Прага. Именно переезд повлиял. Да, а я хочу вот спросить тоже ваш вопрос вам задам. Я это ввела все к тому, что когда вот вы познакомились с Таро или ваша первая встреча с Таро, какое у вас было, потому что вы очень необычный человек, у вас какие-то способности в детстве проявлялись. Я ничего про вас не знаю, кроме Таро, и дальше мы еще вернемся. Ну, то, что я очень чувствительный человек, очень впечатлительный, это было вообще с самого раннего детства. Я как-то вот мне казалось, что это фантазия, но влетала в ситуацию, как в некий фильм, да, если я его смотрела, в истории людей, которых я эти истории слышала, или там кто-то рассказывал, я как бы проживала их через себя. Это было с самого детства. Но я не знала, что это что-то особенное, что не у всех так. Вот. Но да, впечатлительная, и могла и в обморок упасть от избытка, да, вот впечатлений, чувств. Могла забыть вообще о еде, если я готовила вот в школе какой-то проект. У меня тоже вот эта тема театральная, она очень через всю жизнь мою проходит. Вот. И как бы, да, до той степени, что я могла свалиться в обморок и просто понять, что я 2 дня ничего не ела, потому что я была увлечена. То есть вот эта вот тема вхождения в какие-то состояния, такие вот оторванные от повседневности, это было с самого раннего детства. А по поводу Таро, у меня бабушка гадала, и в войну, это в Казахстане они жили, там вот в Кустанае, Алмата, она гадала, к ней приходили женщины со всей округи спрашивать о судьбе своих мужей. Мама моя в 44 года вдруг, до этого она отрицала вообще все, что связано с картами, она по этому поводу даже конфликтовала с ее мамой, то есть с моей бабушкой. А потом в 44 года она вдруг взяла карты в руки, погадать на короля, и потом она их не выпустила из рук и начала изучать и Ленорман карты, и вот эти игральные обычные карты. То есть она написала книгу, то есть у нее вот так это как-то повернулось. То есть это династия, вот что хочу сказать, я вот это к чему. И у меня тоже это произошло, тоже в 44 года вдруг меня торкнуло, но до этого в 27 я начала заниматься различными практиками. В моей жизни был Кастанеда очень серьезно, потом Ошо очень серьезно. Это, такие очень серьезные школы, чуть ли не разведчиков готовят там. Вот, я это все проходила, и серьезное обучение, да, многоуровневое обучение. И вот с 27 до 44, сколько там прошло лет, и в 44 я уже со страхом и с трясущимися руками начала делать свой первый расклад. А Таро пришло до этого года за 3 только ко мне. Вот тоже вы спрашиваете, какая была ваша первая колода? Это сразу. Это любовь с первого взгляда. Это и любовь, и страх, потому что я не выбирала. Мне просто передали эту колоду сам издат, самопечатную. И я посмотрела на нее, я ничего не поняла, положила в тумбочку на 2 года. А потом вынула, и все. У меня других колод нет. Я пыталась, я думала, смотрела на других мастеров, вот они работают столько-то колод, столько-то. У меня нету этого, у меня не было такого вот выбора. Как-то у нас случилось это взаимное притяжение с колодой, и она мне отвечает, у меня нет недостатка для того, чтобы вот взять что-то еще в руки. Да, это Таро То-то, да? Да, Таро То-то Алистера Кроули. Да, то, о чем вы говорили, Виолетта. Да, я помню. Вот, так что вот эта колода, она меня вдохновляет с самого начала. Кстати, вот те семинары, которые я там в 27 лет начала обучаться, это еще в Украине было, там тот человек, который нас обучал, он нам периодически, то есть он знал Таро. Он не раскладывал карты, но он изучал Таро. Он адептом был этой системы. И он просто нам называл, что вот сегодня такая-то дата, эта карта такая-то. И описывал нам ее. Я никогда не видела эти карты. Но потом, я не знала, какую колоду он описывает. Но когда я сама потом увидела колоду То-то, я поняла, что именно про эту колоду шла речь. И описание карт этой колоды было. То есть тоже очень интересные такие связи.
И я эту колоду люблю всей душой, и у нас, насколько я надеюсь и понимаю, у нас взаимно как-то. Ну вот у меня такой вопрос, там, может быть, потому что мы договорились, что можно любые вопросы вам задавать, потому что я... Да, я не знаю, какие, и не хочу. Да. Знать. Вот я слышала такое мнение, что если человек уже заходит в это, то он уже как бы немножко не свободен, он должен уже как бы, он уже становится, не скажу рабом, а... Зависимым. Независимым, а именно вот как бы если но он уже не может выйти. То есть его, если вот притянули, да, как вы сказали, вас с карты сами выбрали, то вы уже не можете уйти с этого пути, сойти. Ну, смотря что иметь в виду, потому что, в принципе, я могла оставить эти карты лежать еще много лет или вообще отдать их, как моя дочь отдала их кому-то. То есть у нее тоже в какой-то момент появилась колода Кроули, ей было 18, она сказала, мне это тяжело, она читает, мои обе дочери обладают способностями и большими, чем я, но она сказала, мне это тяжело, мне это не нужно. И она отдала. То есть это был ее выбор. Мне же в тот момент, когда эти карты пришли, вот через 2 года, как они полежали, мне было это интересно. То есть я, с одной стороны, понимаете, это как бы движение из пункта А и пункта Б друг другу навстречу. Вот так это у меня получилось. Мне было очень интересно, меня вдохновляло, у меня жизнь менялась. То есть я не могу сказать, что для меня это было какое-то ограничение. Вот я этого не чувствую. Нет, я имела в виду, что вот когда человек встает вот на стезю предназначения своего, вот, кстати, тоже вопрос мой, вот в чем ваше предназначение, на ваш взгляд? То есть я к чему это веду, да, потому что у меня похожая тоже ситуация с радио. И вообще вот как бы с этим, как я заключила, ну, не знаю, как это, договор, что называется, да, с какой-то творческой силой, и я знаю, что я не могу уже... Она проявляется через вас, да. Вы ее предоставили себя как инструмент для проявления этой силы. Да, так это происходит. Вот я имею в виду, что... И выйти... Я это тоже сделала. Я, когда поняла, что я хочу быть, чтобы через меня проходил этот поток, потому что это интересно, потому что это раскрывает все, все способности, все творческие силы. Я хочу этого, я это поддерживаю. Да, становишься инструментом в некотором плане, да. Но это интересно, ведь мы же люди, мы все равно ограничены некими рамками. Да? Но когда внутри этих рамок ты имеешь свободу передвижения, свободу выбора, потому что все равно ограничены. Вот это вот первый парадокс, да, философии, по-моему, да, так называется, что свобода ограничения. Здесь много можно говорить, но я это вижу как в неких рамках выбор свободного пути. И мне это нравится, и карты мне в этом помогают. Это очень здорово, просто вот я немножко так, потому что... Не то ответила. Нет, все отлично, да, я просто как бы обратная сторона вот этого, на мой взгляд, насколько вот я поняла, вот много было у нас программ и про предназначение, и у вас тоже я слышала, но то, что я поняла вот из всего, это как бы мое внутреннее переваривание этой информации, которую из разных источников, я подчеркиваю, из разных источников, это не значит, что я услышала это от вас, не буду сейчас, то есть у меня сложилось такое впечатление, поэтому я у вас спрашиваю, что вот это, если ты уже как бы встал на путь своего предназначения, то если ты отсюда уйдешь, то есть оно становится как бы на первом плане. Да, нам это нравится, мы это любим, нас это вдохновляет, но нельзя... Зачем уходить? Я не понимаю, вот зачем? Это хорошо, это классно, но вот зачем уходить? Вот этого не понимаю. Ну, я имею в виду, что... Я не знаю, кто-то скажет, надоело мне это все, я не хочу там... Пожалуйста, он может выбирать, но как дальше эта творческая сила? Если сосуд открылся, да, он имеет некую ширину потока проходимости, и человек берет и закрывает, задраивает люк, но как его жизнь при этом меняется, я не знаю. То есть я предполагаю, что она меняется, то есть у меня есть предположение, как она меняется, я не буду озвучивать. Вот. Но это его выбор, опять же. Да, я знаю случаи, когда человек закрывал
себя от контакта с этим потоком. Знаю. Ну, я знаю и последствия. Ну вот я, собственно говоря, к этим последствиям и вела, но, в общем, вы меня поняли. Опять же, выбор, знаете, мы выбираем, нас выбирают. Ну, это, опять же, это такой философский вопрос. Да, это вот просто, да, тема вот предназначения. Вот про себя, то, что вы спросили. Да. В какой-то момент я, когда начала там разные методики изучать своих коллег, и одна из методик была методика психологического портрета с Алисией Хшановской. У нас как-то в программе у меня был гость, представитель этой Алисии в России. Вот когда я эту методику сама изучала, я просчитала по своей дате рождения и согласилась. На самом деле для меня это было откровение. Миссия моей жизни, согласно этой методике, это башня. Мне, конечно, было как-то не очень комфортно с этим. У кого-то там звезда, у кого-то солнце, да, но это вот по дате рождения, потому что на самом деле можно, это вот не то, что там устоялось, вот так и все. Во-первых, миссия, она тоже на каждом отрезке пути, она может быть разной. Но я для себя эту башню увидела и проследила на своей жизни таким образом, что вот там, где я появлялась, все время были какие-то возмущения энергетические. Не хочу сказать, что прям хлопало сильно, но иногда и сильно, потому как энергия внутри у меня вот именно такого качества. То есть она, когда проявляется через меня, и когда я ей позволила проявляться, да, она меняет что-то в ближайшем, ну или в более дальнем окружении. То есть башня, она действительно, она очищает пространство от иллюзий, от каких-то наносных вещей, потрясает это пространство. И потом что-то происходит, что-то выстраивается новое, другое. Может быть, из тех же кирпичей, может быть, из новых. Ну вот как-то так. Здорово. Вот я, кстати, хотела тоже, у нас осталось 15 минут, надеюсь, что успеем. Вот как правильно вообще говорить, гадать или вот что касается Таро, мы говорим там раскладывать, как вот правильно? Вот если я задаю вопрос картам, это... Этому, да. Да. Я советуюсь с картами, если я вот про меня. Я могу прогнозировать, предсказывать, но я слово гадание не употребляю. Для меня это очень ограниченный спектр использования карт, потому что Таро – это инструмент очень он универсальный. И, скажем, вот гадание, угадывать что-то, да. У меня был такой период жизни, когда мне было интересно угадывать. Я там участвовала в битве экстрасенсов украинской. Ну, мне было это интересно. Угадать, проверить себя. Но вот далее я как уже по-другому отношусь к процессу. И это более такой... Гадалка видит срез. Ну, поскольку у меня и мама гадалка была, и бабушка, они именно так себя и называли. И я энергетически видела, как это происходит, как происходит работа. То, как через меня происходит эта работа, это не срез, это такое, знаете, погружение, выныривание в какие-то такие очень глубокие вещи. То есть я не могу это назвать гаданием. Там могут быть и кармические, там до 7-го поколения вылезать вещи, которые влияют на человека, с которым мы беседуем. Здесь и психология, здесь и карма, здесь и коучинг. То есть я это вот как-то, вот эти вот у меня термины больше применяются в моей работе. Да, у меня вопрос еще по поводу меня, если можно, потому что я все равно вот не понимаю, почему меня эта тема так интересует, потому что я вот как-то слушала вашу передачу по поводу, по-моему, того, что кому суждено, по-моему, у вас было 2 гостя, или я сейчас уже не помню, по поводу того, что для вас является Таро, то есть нужно ли это делать в своей профессии или нет. Я из этой программы поняла, что у меня это чисто, вот, наверное, как какой-то советчик, или я тогда на тот момент, я еще это называла как хобби, да, мне просто интересно, и я там своим подружкам периодически вытаскивала какие-то карты, и оно все там совпадало, и мне часто это помогает. Но я никак не могла понять, зачем. И не могу. Вот сейчас мой вопрос, собственно, к вам. Как вы считаете? Вы же чувствуете меня?
почетче сформулируйте сейчас вопрос. Вот Виолетта. я не могу понять, зачем вот мне вот это Таро. Знание? Знание, да? Ну, Таро, да? Зачем мне сейчас? Вообще, вот Зачем мне вообще? почему меня это тянет так Э, к этому? Окей. Сейчас я выну 3 карты, Виолетта. О, как интересно. То есть зачем, да? Что мне, или, может быть, не зачем, а что мне, ну, для чего? Да, Да. ну да, для чего, зачем? Для чего мне Таро? Да, что мне, вот сейчас. мне интересует, надо ли мне как-то углублять эти знания, Что для меня Таро? или мне Давайте, что оставить для меня вот... Таро? Надо или нет, это уже будет дальше. А вот что для меня Таро? Вот так. Да, Окей, я внимаю 3 карты. 1, 2, 3. Я вот настроилась на вас и вынимаю 3 карты. Ну, первая карта – это рыцарь чаш. Это карта советчика, это карта помощника, это карта психолога, да, это то, к кому мы идем, там, если нам нужно иногда поплакаться, или тот, у кого мы просим совета. Но в данном случае, вот как раз для чего мне Таро, это мой советчик, но и, я бы сказала, что этот рыцарь, это вы сами. Вы из Таро, то есть с помощью Таро получаете ответы, советы, а эти советы для вас, вы через себя как бы можете помогать другим. То есть вы уже можете выступать. Это не обязательно с помощью карт. Просто они вам дают уверенность, да, основание это делать, как-то внутреннее. Потому что вы на самом деле вот и есть также этот рыцарь, который помогает, который... Тут, если вы помните карту, в руках, то есть, во-первых, он на белом коне, и в руках держит такую чашу, краб, то есть вот для тебя, для вас, вот основной посыл. Но я вижу, что вы не доверяете. Тут идет следующая карта, 7 мечей. Эта карта называется «Тщетность». И вы, это, знаете, такое самопоедание, самонеудовлетворение. То есть по какому праву, почему я, как я могу кому-то что-то советовать. Вот что-то такое здесь ваше. И поэтому пока что все знания ваши аккумулируются внутри вас. Следующая карта – «Отшельник». То есть пока что я вижу, вам нужно вот внутри, да, создать вот это герметическое пространство внутри, вот изучать, что, да, вот продолжать эту связь с Таро, потому что на карте-то у нас пес Цербер с головой, смотрящий назад, то есть что-то прошлое. Здесь нужно, карты Таро вам могут помочь понять ваше прошлое. Дальше зажигается свет, в руке у отшельника фонарь. И только потом там на карте нарисованы сперматозоиды и яйцеклетка, да, может зачаться что-то новое. То есть я могу сказать, что на данном этапе, то есть вот не на 300 лет вперед, зачем мне Таро, а на данном этапе, и так я, в принципе, обычно задаю вопрос, вот сейчас вам нужно еще что-то исправлять, что-то понимать, что-то осознавать из прошлого, после чего вот этот свет, буква Юд отшельника, Юд – это пламя, это самая главная буква в алфавите иврит, из которой все остальное происходит, весь алфавит. И вот тогда только это зажжется и зародится. То есть сейчас вам, возможно, ну, и не видно, и непонятно. Потому что вот между вами и Таро еще есть эта карта 7 мечей. Это тщетность, Виолетта. А зачем? Это все несерьезно. Так, а что мне надо делать? Способностей нет, у меня там еще чего-то нет. Да, вот как бы... Там, о себе такое нелестное. Это мечи, это же мысли. Как интересно. А то есть мне сейчас надо что, перестать сомневаться? Сейчас я вам совет выну карту. Совет для вас. А совет для вас – карта влюбленная, старший аркан. А эта карта, она говорит о... Тут, ну, главное ее значение – это выбор. Все-таки нужно определиться, да, идете вы дальше с Таро или не идете, например. Возможно, именно определившись, вы либо пойдете дальше вглубь, либо отодвинете это и оставите в области хобби. То есть все-таки проанализировать, послушать сердце, проанализировать умом, потому что здесь и анализ в этой карте. И все-таки, ну, решение принимать и выбор этот делать и умом, и сердцем. Его нужно слушать.
И также еще карта влюбленная говорит о сотрудничестве с другими людьми. То есть вы, в принципе, можете... Вот то, что мы и делаем сейчас. Мы говорим с вами о Таро, Виолетта. И когда программа идет, она идет, да, каждую неделю, вы ее слушаете. Я знаю, что вы ее слушаете, вам интересно. Но вот с другими людьми, да, какие-то, может быть, проводить беседы, разговоры, участвовать в неких проектах в Таро. А чуть дальше будет понятней. И, возможно, вырисуется, если вы все-таки решите, потому что выбор за вами, судя по всему. Ну, Для вас это не фатально. Для меня это однозначное решение. Я просто, прошу прощения, заняла время. Я хочу еще о вас немножко. Я вот чувствую, что... Я уже тоже много чего про себя. Я чувствую, дело идет еще ко второму эфиру. Вот вы знаете, что меня... Простите, очень интересно про кошек. Вот я слышала, у вас кошки есть. Это для вас какое-то мистическое животное или это какая-то случайность? Ну, мы же понимаем, Виолетта, что все не случайно. Я хочу сказать, что я, в принципе-то, ну, у меня были коты, как-то они так отдельно существовали, ходили туда-сюда, на улицу, с улицы, но не было такого вот, как сейчас, количества и состояния. Сколько у вас сейчас их? Отношение к ним. У меня сейчас 3. Ну, один котик, он ушел на радугу, и пришел другой, который просто висел на сетках, ну, от комаров вот этих москитных, снаружи. И он просто просился, он сказал: возьми меня. И это было невозможно. Это был котенок, который просто пришел и висел на сетке. Какая прелесть! Он оказался тоже белым, так как у нас уже есть один белый кот, который не слышит, а этот слышал. И он громко орал: возьми меня. И мы его взяли. Сейчас у нас вот 3. Вообще, ну, тут история действительно уже идет на второй эфир, потому что осталось 2 минуты. Но для меня... 5. Для меня коты – это сегодня важная часть, ну, особенно вот эти закрытые, да, пандемия, мы закрыты. Для меня они помогли мне быть в балансе, быть в ресурсе. То есть, ну, это да. Кроме того, во время одного из ритуалов в начале пандемии мы сделали с мужем ритуал, посвященный богине Сехмет. Это богиня с головой львицы египетской. У меня очень сильная связь с египетским пантеоном. И она покровительница, и, в принципе, она ответственная за пандемии в мире Древнего Египта. И мы сделали этот ритуал. И мною было дано обещание кормить ее детей. И вот с этого момента пришлось, как-то так случилось, что у меня в доме 3, а на улице еще там 5, 6 или 7, я не знаю. Но я свое обещание выполняю. И это мой вклад в ситуацию, в то, чтобы эта ситуация развивалась, ну, наиболее щадящим образом. Вот про кошек. Супер, супер. Ну, я, во-первых, хотела еще поговорить с вами по поводу игр, но у меня вот тут вопрос такой немножко глупый, может быть. Правда ли, что существуют ведьмы в современном мире? Ведьмы, ну, на самом деле, веды, ведовство, ведь, ну, это знание, это просто знание. Я просто, знаете, почему спрашиваю? Я просто как бы знакома с несколькими так виртуально женщинами, которые называют себя ведьмами. И мне как-то немножко, признаюсь, я как-то скептически к этому так отношусь, да, поэтому я задала вопрос. Ну, это им комфортно так себя назвать, и они чувствуют с этим названием связь. Ведь, знаете, ведь мы же на радио, да, а голоса наши, а слова наши – это определенные вибрации. То есть человек, называя себя так, он настраивается, сонастраивается с вибрацией этого слова. И это ему комфортно, это ему помогает. То есть вот так я это вижу. Ну, супер. Лодку назовем так. Да, то есть можно себя, по сути, назвать кем хочешь, да? Да, вот вы назвали радио вместе. Вот вы настроились с этими вибрациями. О, кстати, да, вот театр наш, он называется «Смысл». Оно чешское написание. Да. Вот у меня стоит вопрос, но я не успела вам его задать. Переносим на следующий эфир. Да, потому что я прочитала по буквам английским, я не поняла, что это смысл. Это чешский язык, и я тоже об этом, это интересная история, я тоже об этом расскажу. Вот мне нравится тоже вот это языки, как вы с ивритом
А у меня вот с чешским языком тоже вот такая связь. Откуда смыслы идут? Да. Он отличается от русского, но есть свои интересные смыслы. И вот это слово, оно означает смысл, но в то же время чувство. Вот они говорят, смысл про гумор. Это чувство юмора, да, или смысл про дизайн. Умор, да, умор. Гумор, да. То есть это еще и чувство. То есть и чувство, и смысл одновременно. Вот это для меня настолько вот такое. Ну вот у меня был этот вопрос, но просто я поняла, что мы уже не успеваем. Да, я поняла, да, я хочу задать вопрос вам. Сейчас, у нас осталась минутка. Да. Как стать ведущим своей авторской программы на радио «Вместе», Виолетта? Очень просто. Пишите мне на Facebook Виолетта Етерова. Это пишется Етерова, читается как Етерова. И мы что-нибудь вместе придумаем. Расскажите мне про свою идею, чем вы увлекаетесь, о чем бы вы хотели рассказать, и мы придумаем вместе программу. Вот этим я хочу и завершить сегодняшнюю программу. Поблагодарить вас, Виолетта. Я вас за тоже такой благодарю. откровенный разговор, за сердечный разговор. Мне было очень приятно быть Взаимно. в этом пространстве. И мы завершаем нашу программу, дорогие радиослушатели. Будьте здоровы и счастливы. С любовью к вам и Таро. Автор и ведущая программы «Таро. Ключ к тайнам мира» Наталья Дижур. До встречи на радио «Вместе» ровно через неделю. До свидания. Интерактивное радио. Вместе. Всегда приятная компания.